На колени скрип сцепления. Выжимаешь сцепление, и издается скрип. А все причина из-за того, что нажимаешь, трос вытягивается, и в кожуре этот трос начинает скрипеть. Вот такой вот шприц. Я залил 2 шприца. Выжимаешь этот шприц, по тросу нажимаешь сцепление, и по этому тросику начинаешь лить со шприца масло. Трансмиссионного. Заливал, какое было. Она пожиже. И все, она дальше протекала по всему тросу этому. И все, и сцепление потом было мягкое. Выжимаешь педаль, сцепление вообще мягкое. И нету никакого скрипа. За ночь этот скрип уже пропал. Сначала немножко был скрип такой слегка, а за ночь потом с утра уже этого не было.